Уважаемые коллеги, уважаемые дамы и господа, разрешите от всего сердца приветствовать вас и поблагодарить за ваше участие в 8 международной конференции «Новые информационные технологии в образовании для всех. Непрерывное обучение». Мы в третий раз проводим конференцию в онлайне, и именно этот факт позволил нам значительно расширить и объединить аудитории ученых и практиков, вне зависимости от места их проживания, часовых поясов и гражданства. Мне очень приятно отметить, что благодаря этому факту расширились научные связи между странами участниками конференции, группами специалистов, которые совместно работают над решением различных научных проблем, развивая фундаментальный базис непрерывного образования. Употребление термина ⁇ непрерывное образование ⁇ был введен в ЮНЕСКО в конце 60-х годов, а сейчас он прочно вошел в жизнь информационного общества, ибо образование ⁇ это действительно скрытое сокровище, как было отмечено в ЮНЕСКО в основных положениях доклада Международной комиссии по образованию для 21 века. Непрерывное разобразование развивается во всех странах и континентах с учетом как мирового, так и национальных подходов. И я думаю, что если в результате проведения конференции нам удастся выработать некоторые перспективные решения, то это есть наша победа большая. Я думаю, что это будет заслуженная победа. Нам удастся внести новое решение сложнейших фундаментальных проблем, связанных с развитием междисциплинарного мирового научного базиса. Кроме того, развитие основано степени использования на практике инноваций, которые создаются и применяются в традиционном или в электронном обучении. Именно они вносят изменения и в качество, и в эффективность, которая так важна в современном образовании. Хочу особо отметить, что степень использования современных информационных коммуникационных технологий напрямую зависит от информационной осведомленности и информационной культуры потребителя, потому что невозможно воспользоваться технологиями, о существовании которых не знаешь. В настоящее время все страны и континенты объединяет одна большая проблема ⁇ повышение уровня компьютерной грамотности и степени владения ИКТ. Необходимо ликвидировать цифровой разрыв. И это одна из приоритетнейших проблем информационного общества. Необходимо также активно внедрять новые модели, методы и методологии использования ИКТ в развитии непрерывного образования многоуважаемые участники конференции. Еще раз от всего сердца желаем вам плодотворной работы, новых идей и подтверждения ваших гипотез в направлении и направлении исследований, а также новых практических свершений. Благодарю за внимание.